Глава 8. Моя последняя встреча с Мескалито длилась 4 дня и состояла, соответственно, из 4 сессий. На языке Дона Хуана это называлось метота. В пиетной церемонии принимали участие ученики, то есть люди, имеющие опыт в обращении с пиетом, 2 мужчин в возрасте примерно Дона Хуана, один из которых был ведущим. Кроме меня было еще 4 молодых людей. Церемония происходила в мексиканском штате Чиуауа, вблизи техасской границы, и сводилась к пению и приему пиета в ночное время. Днем приходили женщины и приносили воду. Каждый день съедалось лишь символическое количество ритуальной пищи. Суббота. 12 сентября 1964 года. В первую ночь церемонии, в четверг, 3 сентября, я сживал 8 батончиков пиета. Результата я не заметил. Возможно, он был очень слабый. Всю ночь я сидел с открытыми глазами, так было легче. Я не спал и не чувствовал усталости. К самому концу сессии пение стало совершенно необычным. На какое-то мгновение я ощутил такой подъем, что захотелось плакать. Но песня закончилась, и все прошло. Мы все встали, вышли во двор. Женщины дали нам воды. Одни прополоскали горло, другие пили. Мужчины не говорили ни слова, зато женщины без умолку болтали и хихикали. В полдень нам приготовили ритуальную пищу – вареный маис. На закате солнца 4 сентября началась вторая сессия. Ведущий запел пиетную песню, и вновь начался цикл пения и принятия пиета. К утру, под конец цикла, каждый пел свою песню в унисон с остальными. Я вышел во двор. Женщин на этот раз было меньше. Кто-то дал мне воды, но к тому времени я почти не обращал внимания на окружающее. Я опять сживал 8 батончиков и снова безрезультатно. Должно быть, шло уже к концу сессии, когда пение стало гораздо быстрее, и все пели хором. Я почувствовал, что кто-то или что-то снаружи дома хочет войти, причем нельзя было понять, имеет ли пение целью помешать или помочь ему ворваться. Я единственный не пел, потому что только у меня не было собственной пиетной песни. Все, казалось, поглядывали на меня с недоумением, особенно молодежь. Это меня смущало, и я закрыл глаза. Тут я обнаружил, что с закрытыми глазами могу гораздо лучше воспринимать происходящее. Меня полностью захватило это открытие. Я закрыл глаза и увидел людей перед собой. Открыл глаза, картина не изменилась. Сидел ли я с открытыми или с закрытыми глазами, на зрительное восприятие это нисколько не влияло. Внезапно все исчезло. Снова распалось, и перед глазами возникла та самая фигура Мескалито в облике человека, с которой я встретился 2 года назад. Он сидел немного поодаль ко мне, в профиль. Я смотрел на него, не отрываясь. Но он на меня ни разу не взглянул и ни разу ко мне не повернулся. Я подумал, что он держится в стороне, потому что я делаю что-то неправильно. Я встал и сделал к нему шаг, чтобы спросить об этом у него. Но от моего движения картина рассеялась, она начала таять, и из нее выплыли фигуры людей, которые там были. Я вновь услышал громкое исступленное пение. Я направился к кустарнику возле дома и немного прошелся. Все вокруг было совершенно отчетливым. Я заметил, что опять вижу в темноте, но на этот раз это почти не имело значения. Я хотел знать только одно. Почему Мескалито меня избегает? Повернув назад, чтобы присоединиться к группе, я у самого дома вдруг услышал сильный грохот и почувствовал, как подо мной содрогается земля. Звук был совершенно таким, как 2 года тому назад в Пиетной долине. Я побежал назад в кусты. Я знал, что Мескалито здесь, и я должен его найти. Но в кустах его не было. Я ждал до утра и вернулся под самый конец сессии. На 3-й день метоты повторилась та же процедура. После обеда я поспал, хотя вовсе не чувствовал усталости.
Вечером в субботу, 5 сентября, ведущий затянул свою песню. Цикл начался заново. За эту сессию я разжевал только один батончик, не прислушиваясь к песням и не интересуясь ничем вокруг. С самого начала я полностью сосредоточился лишь на одном. Я знал, что не хватает чего-то страшно важного для того, чтобы все было хорошо. Под нескончаемое пение я во весь голос попросил мискалита научить меня песне. Моя просьба утонула в громком пении. Тотчас в ушах зазвенела песня. Я повернулся, пересел спиной к остальным и начал слушать. Я вновь и вновь слышал слова и мотив, и повторял их, пока не выучил всю песню. Это была длинная песня на испанском. Затем я несколько раз пропел ее остальным, а вскоре в ушах послышалась новая песня. К утру я бесчисленное множество раз пропел их обе. Я чувствовал себя обновленным и окрепшим. После того, как нам принесли воду, Дон Хуан дал мне сумку, и мы все вместе отправились в горы. Это был долгий и трудный путь на низкое плоскогорье. Там я увидел несколько растений пийота, но почему-то не хотелось на них смотреть. Когда мы пересекли плоскогорье, группа разделилась. Мы с Доном Хуаном пошли назад, собирая по пути батончики пийота, как в прошлый раз, когда я ему помогал. Вернулись мы к концу дня, в субботу 6 сентября. Вечером ведущий вновь начал цикл. Никто не произнес ни слова, но я был совершенно уверен, что это последняя сессия. Песня ведущего была на этот раз новой. По кругу пошел мешок со свежими батончиками. Впервые я попробовал их свежими. Батончик был сочный, но жевать его было трудно. Он напоминал твердый зеленый плод, но вкус был более острым и горьким, чем у высушенных батончиков. Я сживал 14 батончиков, старательно их считая. Не успел я доживать последний, как услышал знакомое громыхание, которое отмечало присутствие эскалита. Все громко запели, и я понял, что грохот услышали Дон Хуан и все остальные. На сей раз мысль, что это было просто их реакцией на знак, поданный кем-то, чтобы меня обмануть, я отверг. В то же мгновение я почувствовал, как меня поглощает огромная волна мудрости. Предположения, с которыми я играл 3 года, уступили место несомненной достоверности. 3 года потребовалось мне для того, чтобы понять или, скорее, убедиться, что бы там ни содержалось в кактусе Лафофора Вильямси, его существование ничуть от меня не зависит. Оно свободно существовало где угодно, везде. Теперь все было ясно. Я лихорадочно пел до тех пор, пока хватало сил произносить слова. Потом пришло ощущение, что песни находятся внутри моего тела и самопроизвольно его сотрясают. Я должен был выйти и найти мискалита, иначе взорвусь. Я пошел в сторону пийотного поля, продолжая петь свои песни. Я знал, что они только мои, неоспоримое доказательство моей единственности. Я ощущал каждый свой шаг. Шаги эхом отдавались от земли, это эхо вызывало неописуемую эйфорию от того, что я человек. От каждого пийотного кактуса на поле исходил голубоватый мерцающий свет. Один кактус светился особенно ярко. Я сел перед ним и начал петь ему свои песни. Тут из растения вышел мискалита, та же фигура в виде человека, которую я видел раньше. Он взглянул на меня. С большим чувством, совершенно необычным для человека моего темперамента, я пел ему свои песни. К ним примешивалась уже знакомая мне музыка, звуки флейт или ветра. Как и 2 года назад, он беззвучно спросил: «Чего ты хочешь?» Я заговорил очень громко. Я сказал: «Я знаю, что в моей жизни и в моих поступках чего-то не хватает, но не могу обнаружить, чего же именно». Я смиренно просил его сказать мне, что в моей жизни не так, и еще попросил его назвать свое имя, чтобы я мог позвать его, когда буду в нем нуждаться. Он взглянул на меня. Его рот вытянулся, как тромбон, до самого моего уха, и он сказал мне свое имя. Внезапно я увидел отца. Он стоял посреди пийотного поля, но поле исчезало, и вся сцена переместилась в старый дом, где прошло мое детство.
Я стоял с отцом у смоковницы. Я обнял его и стал торопливо говорить все, что никогда не мог сказать ему раньше. Каждая мысль была законченной и исчерпывающей. Было так, словно у нас в самом деле нет времени, и нужно сказать все сразу. Я говорил что-то совершенно потрясающее, говорил о чувствах, которые к нему испытывал, что-то такое, о чем при обычных обстоятельствах никогда бы не посмел заикнуться. Отец не отвечал. Он просто слушал, а потом исчез. И я снова был один, и я плакал от печали и раскаяния. Я пошел через пиетное поле, выкрикивая имя, которому меня научил Мескалита. Что-то появилось из странного, похожего на звездный, света над кактусом. Это был длинный светящийся предмет, что-то вроде столба из света, высотой с человека. На мгновение он осветил все поле ярким светом, желтоватым или янтарным, затем озарил все небо, отчего получилось необычайное чудесное зрелище. Я подумал, что если буду смотреть, то ослепну. Я зажмурился и спрятал лицо в ладонях. Я безошибочно знал, что Мескалито велит мне съесть еще один батончик. Но как же это сделать, подумал я, у меня ведь нет ножа, чтобы его срезать. «Съешь прямо с земли», — сказал он мне тем же необычным образом. Я лег на живот и стал жевать верхушку растения. Оно согрело и ободрило меня. Все мое тело, каждая его клетка согрелась и выпрямилась. Все ожило. Все состояло из сложных и тонких деталей, и в то же время было таким простым. Я был повсюду. Я мог видеть все, что вверху, и все, что внизу, и все вокруг одновременно. Это непередаваемое чувство я испытывал как раз столько времени, чтобы успеть его осознать. Затем его вытеснил гнетущий страх, который, пусть не мгновенно, но все же достаточно быстро и неумолимо овладел мной. Сначала в мой чудесный мир безмолвия ворвались острые звуки, но я не обратил на это внимания. Затем звуки стали громче и настойчивее, как будто надвигались на меня. И постепенно исчезло недавнее чувство, когда я плавал в мире целостном, безличном и прекрасном. Звуки выросли в гигантские шаги. Что-то громадное дышало и двигалось вокруг меня. Я понял, что оно за мной охотится. Я побежал и спрятался под валуном, пытаясь оттуда определить, что же меня преследует. На мгновение я выглянул из своего убежища, и тут преследователь, кто бы он ни был, бросился на меня. Он был похож на морскую водоросль. Водоросль бросилась на меня. Я думал, что буду раздавлен ее весом, но оказался в какой-то выбоине или впадине. Я видел, что водоросль покрыла не всю поверхность земли вокруг камня. Под валуном остался клочок свободного пространства. Я старался вжаться под камень. Я видел капающие с водоросли огромные капли слизи. Я знал, что это секреторная жидкость, пищеварительная кислота, чтобы меня растворить. Капля упала мне на руку. Я пытался стереть каплю землей и смачивал ожог слюной, продолжая закапываться. В какое-то мгновение я почти растаял. Меня вытаскивали на свет. Я решил, что уже растворен водорослью. Я смутно заметил свет, который становился все ярче. Свет шел из-под земли, пока наконец не превратился в то, в чем я узнал встающее из-за гор солнце. Ко мне медленно возвращалось обычное восприятие. Я лег на живот, уткнувшись подбородком в согнутый локоть. Кактус передо мной вновь начал светиться, и не успел я моргнуть, как из него снова вырвался длинный сноп света и простерся надо мной. Я сел. Свет спокойной силой коснулся моего тела, а затем откатился и скрылся из виду. Я бежал, пока не нашел остальных. Вместе мы вернулись в город. Я остался с Доном Хуаном еще на один день у Роберта, так звали ведущего. Весь этот день я проспал. Когда мы стали собираться, ко мне начали подходить принимавшие участие в методе молодые люди. Они по очереди обнимали меня и смущенно смеялись. Я познакомился с каждым. Я говорил с ними без конца обо всем на свете, кроме методы. Дон Хуан сказал, что пора ехать. Я вновь обнялся с каждым. «Возвращайся», — сказал один из них.
«Мы уже ждем тебя», — добавил другой. Я отъезжал медленно, стараясь различить где-нибудь стариков, но никого не увидел. Четверг, 10 сентября 1964 года. Всякий раз изложение Дону Хуану того, что я пережил, невольно принуждало меня к предельной ясности. Похоже, это был наилучший способ все как следует вспомнить. Сегодня я пересказал ему в подробностях свою последнюю встречу с Мескалитом. Он внимательно слушал, пока я не добрался до того места, где Мескалита назвал мне свое имя. Тут он меня остановил. «Теперь ты сам по себе», — сказал Дон Хуан. «Защитник принял тебя. Отныне моя помощь будет крайне незначительной. Тебе не надо больше ничего мне рассказывать о ваших с ним отношениях. Теперь ты знаешь его имя. Ни это имя, ни о ваших с ним делах не должна знать ни одна живая душа». Я продолжал настаивать на том, что хочу рассказать ему все детали того, что испытал, потому что ничего не понимаю. Я сказал, что мне нужна его помощь, чтобы уяснить и упорядочить то, что я видел. Он сказал, что я и сам могу это сделать, и что вообще настало время учиться принимать решения самостоятельно. Я возразил, что для меня его мнение много значит, потому что самому мне понадобится много времени, чтобы все понять. К тому же я просто не знаю, как к этому подступиться. Я сказал, вот песни, например, что они значат? «Это уж ты сам решай», — сказал он. «Откуда я знаю, что они значат? Сказать тебе это может только защитник, так же, как только он один может научить тебя своим песням. Мое объяснение было бы для тебя тем же самым, как если бы ты выучил чьи-то чужие песни. Как это понимать? Слушая песни защитника, можно узнать, кто притворяется. Только те песни, которые поются с душой, его песни и получены от него самого. Остальные, в лучшем случае, копии. Люди легко обманываются. Они поют чужие песни, даже не зная, о чем поют. Я сказал, что хотел только узнать, для чего поются эти песни. Он ответил, что те песни, которые я узнал, служат для вызова защитника, и что я всегда должен пользоваться ими в сочетании с его именем, чтобы его вызвать. «Со временем, — сказал Дон Хуан, — Мескалита, вероятно, научит меня другим песням для других целей». Тогда я спросил, как он считает, полностью ли меня принял защитник. Это был, наверное, глупый вопрос, потому что Дон Хуан рассмеялся и сказал, что защитник, конечно, принял меня. А чтобы я это понял, еще и подтвердил это, дважды показавшись как свет. То, что я увидел свет дважды, похоже, произвело на Дона Хуана большое впечатление, потому что он это особенно подчеркнул. Я сказал, что не понимаю, зачем Мескалита так пугает человека, если принимает его. Он молчал так долго, что я подумал, что этим вопросом привел его в замешательство. Наконец он сказал: «Но это же ясно. То, что он хотел сказать тебе, до того ясно, что я не вижу, что здесь может быть непонятного». «Мне вообще до сих пор непонятно все, Дон Хуан. Чтобы по-настоящему увидеть и понять то, что имеет в виду Мескалито, нужно время. Вот и думай над его уроками, пока тебе не станет все совершенно ясно». Пятница, 11 сентября 1964 года. Я вновь принялся уговаривать Дона Хуана растолковать мне то, что я видел. Уговаривать пришлось долго. Наконец он заговорил с таким видом, будто мы все давно уже выяснили. «Убедился теперь, до чего глупо задаваться вопросом, похож ли он на человека, с которым можно поговорить», — сказал Дон Хуан. «Он не похож ни на что из когда-либо виденного тобой. Он вроде человека, но в то же время совершенно не похож ни на какого человека. Это трудно объяснить тем, кто о нем ничего не знает, но хочет сразу узнать все. И потом, его уроки так же чудесны, как сам Мескалито.
Насколько мне известно, его действия никто не может предсказать. Ты задаешь ему вопрос, и он показывает тебе путь, но не говорит о нем таким же образом, как сейчас мы с тобой. Теперь понятно, что именно он делает. Ну, это, положим, я еще как-то могу понять, но мне совершенно непонятно, что же он хотел сказать. Ты просил сказать тебе, что у тебя не в порядке, и он дал тебе полную картину. Здесь не может быть никакой ошибки. Ты же не будешь утверждать, что не понял. Это не был разговор, хотя в собственном смысле это был разговор. Потом ты задал ему другой вопрос, и он ответил тебе точно таким же образом. А насчет того, что он хотел сказать, этого я не могу знать в точности, поскольку мне ты предпочел не говорить о том, что спрашивал. Я повторил, насколько помнил, свои вопросы мескалита, по возможности буквально, в том же порядке. Правильно ли я поступаю, на правильном ли я пути, что мне делать со своей жизнью. Дон Хуан сказал, что эти вопросы только слова. Вопросы не произносятся, а задаются внутренне. Защитник дал мне урок, а вовсе меня не отпугивал, и в доказательство этому дважды явился как свет. Я сказал, что все еще не понимаю, зачем мескалита устрашал меня, если принял. Я напомнил Дону Хуану, что, по его собственным словам, быть принятым мескалита означает, что он принимает постоянную форму, а не превращается из радости в кошмар. Дон Хуан вновь рассмеялся и сказал, что стоит мне разобраться как следует в своем заданном мескалиту вопросе, который был у меня в сердце, и я сам пойму урок. Разобраться в вопросе, который был у меня в сердце, оказалось задачей нелегкой. Я сказал Дону Хуану, что во мне тогда было много чего. Когда я задавал вопрос, на правильном ли я пути, то имел в виду, какой мир мне выбрать, этот или тот. Не подвешен ли я между обоими мирами, с которым из них мне связать свою жизнь. Дон Хуан это все выслушал и заключил, что у меня отсутствует отчетливое видение мира, и что защитник дал мне превосходный и совершенно ясный урок. Он сказал: «Ты думаешь, что для тебя имеется два мира, два пути, но есть лишь один. Защитник показал тебе это с исключительной ясностью. Единственный доступный тебе мир – это мир людей, и этот мир ты можешь покинуть по собственной воле. Ты человек. Защитник показал тебе мир счастья, где между вещами нет различия, потому что там некому спрашивать о различии. Но это не мир людей. Защитник вытряхнул тебя оттуда и показал, как человек думает и борется. Вот это мир людей. И быть человеком значит быть обреченным жить в этом мире. Ты наивно считаешь, что можешь выбирать между мирами, но это только твоя самонадеянность. Для нас существует лишь один единственный мир. Мы – люди, и должны безропотно следовать миру людей. Именно в этом, я думаю, состоял урок.